Здравствуйте. Мы продолжаем беседы с настоятелем Староладожского Никольского мужского монастыря игуменом Филаретом. Отец Филарет, приветствую вас. Здравствуйте. Рад вас приветствовать. Очень рады вновь с вами встретиться. Вот уже прошел год, как вы служите в Никольской обители. И скажите, что удалось сделать за это время? Какие проблемы решили, а что предстоит решить еще? Ну, можно сказать, что этот год у нас действительно был трудовым, потому что мы попытались коснуться всех наших объектов. И я хочу напомнить нашим телезрителям, что Никольский монастырь, как памятник архитектуры, включает в себя около 20 объектов, и каждый из них требует особого внимания. Поэтому мы постарались уделить внимание и храму Рождества Иоанна Предтечи на Малышевой горе, проводили кое-какие косметические работы в рамках ведения хозяйственной нашей деятельности, то, что нам разрешено. Мы и заботились о нашей колокольне. Мы в этом году, как вы знаете, открыли и музей-концертный зал, который уже сегодня пользуется интересом, потому что мы на нашей базе, на базе нашего монастыря проводим различные мероприятия духовно-нравственного содержания. Понятно, что этот год был юбилейный год, посвященный 800-летию Александра Невского, поэтому хочу напомнить телезрителям и о большом празднике, который проходил 11 сентября, когда здесь был грандиозный концерт, практически более 500 участников приехало к нам. Поэтому мы, конечно же, развиваемся, мы, конечно, стараемся делать все возможное, ведем переговоры о том, чтобы началось все-таки финансирование по реставрации наших памятников. И хочу поделиться своей такой радостью, небольшой победой, которую осуществил монастырь. На следующий год заложено уже финансирование на проведение противоаварийных работ по нашему настоятельскому корпусу. Я думаю, что это поможет закрыть очень важные проблемы. И, конечно же, это Чернавино. Это храм Василия Кисарийского, где мы тоже планируем в рамках проведения противоаварийных работ заменить крышу, заменить отмостку и прочее. То есть мы дадим второе дыхание нашим памятникам, нашим объектам, которые, к сожалению, на протяжении долгих лет оставались вот без особого внимания. Мы сегодня начали работы по благоустройство, так сказать, одного еще корпуса, который стоит за пределами монастыря. В списке памятников он значится как банно-прачечный комплекс. При монастыре тоже в свое время же ухаживали за собой и стирали белье и прочее. Вот мы сейчас там ведем заливку полов и будем на следующий год постараемся провести газ, потому что это тоже очень недешевая услуга. В этом году мы пытались осуществить этот проект, но где-то 780 тысяч только за то, чтобы завести газ в это здание. Оно стоит где-то так вот немножко поодаль от монастыря через дорогу. Но я думаю, что на следующий год мы сделаем его уже работоспособным. Это будет гостевой дом, где будут расположены комнаты для жилья. Вот этот год показал, что зачастую, особенно летом, нам не хватает, конечно, людей, потому что очень много работы. Хочу поделиться с вами тоже таким небольшим успехом. Мы в этом году приняли большое количество туристов. Мы участвовали в приеме наших гостей, и наш монастырь был представлен как отдельная программа, экскурсионная программа на тех теплоходах, которые приходили к нам в Старую Ладогу. Бывало по 3 теплохода даже стояли. Да, и наши телезрители, наверное, которые проезжали, были в гостях у нас, видели, как это красиво смотрится. Но самое главное, что мы и наш монастырь, нашу программу, монастырскую программу посетило более 200,5 тысяч человек. Мы обслужили 2000 там с копейками. Поэтому мы развиваемся в разных направлениях, стараемся делать так, чтобы монастырь наш процветал, чтобы к нам приезжало как можно больше гостей. Но это такие небольшие штрихи, потому что за этим незаметно какой-то мелкой работы, которая совершается постоянно. Ну а что касается давней проблемы?
связанная с водоснабжением. Как удалось решить? Летом нам удалось, и, кстати говоря, было приятно, когда жители домов, которые находятся рядом с нами, страдают уже несколько, наверное, лет, я говорю об водоснабжении, страдали, потому что воды не было ни в монастыре, и люди не могли пользоваться определенной услугой. Мы летом вместе с водоканалом заменили часть гнилой трубы, которая проходила под дорогой. Это в разы улучшило. У нас сейчас хотя бы появился более-менее хороший напор. Но в пик нагрузки, когда утром все собираются на работу или приходят вечером и делают какие-то свои домашние дела, воды не хватает нам. А с тем учетом, что мы будем развиваться, в том, что, о чем я сказал, настоятельский корпус начнет жить своей жизнью, да, и потребление возрастет. Поэтому, конечно, мы сейчас бьемся за то, чтобы, пройдя все вот эти согласования, как я говорю, 9 кругов ада надо пройти, чтобы у нас появилось нормальное водоснабжение. Но мы эти 9 кругов пройдем все-таки. Все эти бюрократические моменты. Да, вот. Поэтому мы, конечно, планируем, что до конца года все-таки вода появится, но если нет, сколько это будет продолжаться, пока даже не могу сказать. Вот у нас есть небольшой сюжет о том, как вы посетили Волховскую администрацию, как раз для того, чтобы урегулировать этот вопрос. Предлагаю его посмотреть, а затем перейдем к вопросам наших телезрителей. Утром 29 октября главе Волховской администрации Алексею Брецуну пришли визитеры. Игумен Староладожского Никольского мужского монастыря отец Филарет Пряшников, его собратья и прихожане. Целью встречи послужила давняя проблема – отсутствие полноценного водоснабжения в монастыре и на близлежащих участках ладожан. Основная часть визита прошла за закрытыми дверьми, с глазу на глаз между игуменом Филаретом и Алексеем Брецуном. А после, выйдя в народ, глава администрации пообещал всем присутствующим, что ремонтные работы по восстановлению водоснабжения начнутся незамедлительно. И после вынужденных каникул и ноябрьских праздников, и до наступления морозов вопрос будет закрыт. Его слова да Богу в уши. Напомним, многолетняя проблема была освещена Волхов СМИ в январских публикациях и видеорепортаже после праздника Крещения Господня. Тогда на суд общественности мы выносили не только суть проблемы и пути ее решения, но и обещания Волховской администрации того, что ремонтные работы по восстановлению водоснабжения монастыря будут проведены, как только наступит тепло. Пришла весна, закончилось и лето, на дворе поздняя осень. Совсем скоро наступит зима и морозы, а ВОЗ и ныне там. От обещаний не осталось и следа. Никаких действий и ремонтных работ так и не случилось. Решение той проблемы, которую уже на протяжении года мы никак не можем преодолеть, это нормальное водоснабжение монастыря. И сегодня мы провели встречу в администрации Волховского района, чтобы согласовать точки соприкосновения, привести в порядок все документы. Поэтому процесс идет. Надеемся, что при поддержке администрации предприятий, которые отвечают за те или иные моменты, вода все-таки в монастыре появится. Надеемся, что Алексей Викторович не забыл, как с удовольствием окунался в крещенскую купель, которую наполняли водой более суток. Уверены, глава Волховской администрации выполнит свое обещание в срок, а Волхов СМИ будет следить за развитием событий. Вот сегодня пришли и братья, и для встречи с главой администрации, и наши прихожане, чтобы рассказать о том, как нам живется без воды плохо. Вот. Спасибо за общение. Люди довольны остались, поэтому надеемся, что проблема будет решена в скором времени. Отец Филарет, пришло время перейти к вопросам наших телезрителей. Их накопилось немало, и большая часть будет связана с укладом монашеской жизни. Зрители интересуют о том, как живет братья. И первый вопрос от Надежды из Волхова. Она спрашивает, может ли разведенный мужчина впоследствии стать монахом? То есть человек, который был когда-то женат, может ли он потом уйти уже в монастырь своей жизнью? В истории же есть такие случаи, когда или муж, или же супруга, допустим, остаются одни в жизни, когда дети уже устроены. И кто-то из них, конечно же, может пойти в монастырь. Есть несколько ограничений. Если есть дети несовершеннолетние, в монастырь человек уйти не может, потому что у него есть обязательства перед своими детьми. А когда уже дети устроены, и если, допустим, кто-то из сторон, да, супруги потеряли друг друга, а, допустим, остался муж один,
и не хочет идти дальше, конечно, он может пойти в монастырь. Но самое важное, это я хочу сказать, что в монастырь не уходит, а в монастырь приходит. То есть не убегает от каких-то своих проблем. Потому что, наоборот, здесь, в обители, в человеке обостряются все чувства. Потому что в монастыре тоже люди. И здесь нужно будет идти духовным путем, иметь смирение, иметь послушание. Кто у нас сегодня может похвастаться великим смирением, кротостью, нероптанием? А в монастыре эти качества, они очень нужны, потому что монастырь – это место, где происходит перерождение человека, наверное, в другую ипостась. Потому что быть монахом – это, конечно, очень ответственно, но очень благодатно. И это результат. Быть хорошим монахом – это результат твоей духовной работы над собой. Может быть, где-то это борьба, может, где-то это спотыкание и прочее. Поэтому, конечно, отвечая на этот вопрос, человек может уйти, но нужно соблюсти некие правила, да, некие нормы, которые помогут человеку с пользой провести часть своей жизни в той или иной обители. То есть по правилам разрешается, допустимо, что это был человек женатый? Да, да. Так, следующий вопрос. Наши телезрители интересуются. А может ли монах посещать своих родственников, ездить к ним в гости? Когда читаешь святоотеческое предание, то есть такие случаи, когда, допустим, к воротам монастыря приехала мама или папа посетить сына или дочь. И сын, дочь отказывается выходить навстречу, говорит: мама, я умер для мира, я, так сказать, совершенно сейчас нахожусь в другой ипостаси. Такие случаи, конечно, бывают. Но вы знаете, ведь монашество, оно учит человека не привязываться. Вообще мы по жизни должны стараться не привязываться ни к чему. Это закон, наверное, христианской духовной жизни. Посещать родителей, конечно, можно. И существует такое понятие, что у любого монаха может быть отпуск, когда он может взять, посетить своих близких родителей, да, знакомых. Но вопрос в чем здесь? Вопрос, насколько будет полезна эта встреча. Зачастую люди, когда уходят в монастырь, родители не одобряют его выбор или ее выбор. И когда уже ты посвятил жизнь свою Господу Богу и приезжаешь к престарелым родителям, и начинается вот эта атака, да, когда тебя начинают вразумлять, опять же, зачем ты это сделал, зачем ты ушел. Вроде взрослого человека, твои же родители, понимая, что ты их ребенок, начинают как-то тебя перевоспитывать. Но ты сделал свой выбор, и родители должны, или близкие твои, должны принять твой выбор. Вот здесь вот тоже, если человек не хочет, возмущение в своей душе, потому что ты начинаешь объяснять, а иногда начинаешь не сдерживаться, возникают споры. Поэтому нужна ли эта встреча, когда она принесет тебе неприятности? Вот здесь вот, да, надо очень много подумать. А если это любящие тебя родители, если это любящие близкие, и ты приезжаешь к ним с радостью, и еще можешь ты оказать какую-то духовную поддержку, с тобой могут побеседовать, спросить какой-то вопрос, то я думаю, здесь встреча с близкими, с родственниками, она возможна. А может ли он пользоваться благами мира, например, ходить, не знаю, в бассейн, там еще куда-нибудь? Бассейн. Но это выбор любого человека, выбор, потому что любой выход из монастыря – это соприкосновение с миром, как бы то ни было. Когда ты выходишь за стены, ты погружаешься в этот мир. А мир, который тебя не очень воспринимает таким, какой ты есть, потому что зачастую над монахом, смеются. Как это так? Они это сочувствуют и говорят, лишил себя всяких там радостей и все прочее. Но в монастыре тоже есть свои радости, только совершенно иного характера. Поэтому пользоваться нужно в меру. Если ты видишь, что это вредит твоей духовной жизни, то лучше отказаться и от бассейна отказаться, или от каких-то вещей, которые тебе разрушает твой мир внутренний. Следующий вопрос нам прислала Варвара из Московской области, из Сергиева Посада. Ей 16 лет. Давайте послушаем. Здравствуйте, батюшка. Я приняла решение уйти в монастырь. Однако моя мама против. Помогите ее переубедить. Спасибо. Я, отвечая на этот вопрос, хочу сказать, что в истории в святоотеческом предании, в святоотеческой истории есть случаи, когда святые не уходили в монастырь, пока
значит, не умирали их родители. То есть они заботились, имея внутреннее желание пойти в монастырь, они заботились о своих родителях до конца. Возможно, они их хоронили, возможно, они распоряжались каким-то имением, которое им досталось, да, вот имуществом, и потом со спокойной душой уходили в монастырь, потому что есть такой закон любви и некоторая, наверное, обязанности, потому что как у родителей есть обязанности по отношению к детям, так и у детей есть обязанности по отношению к своим родителям, беречь их и может быть, даже где-то заботиться о их старости. Поэтому не нужно спешить. Монастырь, как я всегда говорю, монастырь никогда от вас не уйдет. А ваша мама, которая вас тоже любит, и я думаю, что и вы любите свою родительницу, она не вечная. То есть пройдет какое-то время, вы лишитесь своей мамы. Это закон жизни, к сожалению, такое бывает. Поэтому надо, конечно, чтобы в семье вот такие решения, конечно же, должен принимать уже человек осознанный. И мы знаем, что есть совершеннолетие, да, когда уже человек начинает пользоваться правами, своими свободами, там, голосовать с какого-то года. Есть возрастной ценз, когда человек должен, когда может создать семью и прочее, прочее. Вот так же и здесь. Я думаю, 16 лет – это еще не время делать свой выбор. Самое главное, в чем здесь проблема, чтобы не была совершена ошибка. Потому что, может быть, Господь вам предусмотрел совершенно другую жизнь. Поэтому надо помолиться, надо почитать. И возможно, что такая ситуация, которая сегодня возникла, она когда-нибудь разрешится. Но самое главное, чтобы наши решения, они никогда не приводили к конфликтам. Конфликтам в семье, к ненависти к своим родителям, к недоверию своим детям. А родители должны объяснять, что еще пока не время. Придет время, конечно, обязательно пойдешь. Потому что зачастую, тем более, видите, это какой возраст, максимализм юношеский. Почему человек так делает? Хотя тоже в истории же много было случаев, когда Господь касался человека, и человек с юности уходил. Но это были подвижники. Но мы пока не подвижники такие. Ну, то есть пока подождать. Конечно, конечно, подождать. А следующий вопрос от телезрителя, который не представился. Мой дядя в советское время работал сотрудником СИЗО. По долгу службы ему приходилось приводить в исполнение приговор суда, смертную казнь. Убийство считается самым страшным грехом, но с другой стороны, он это делал по долгу службы. Теперь его мучает совесть и вопрос, что станет с его душой. Вы знаете, Бог прощает любой грех человеку. Отвечу кратко. Просто надо пойти покаяться. И если это действительно грызет человека изнутри, потому что убийство человека даже по законам это всегда преступление Божьего закона. Всегда. И как бы то ни было, совершается грех. Почему сегодня у нас, допустим, смертная казнь, она не разрешена? Вот. С одной стороны, да, это вопрос справедливости, потому что зачастую можно подвергнуть этой казни совершенно невиновного человека. Вот здесь вот непоправимая ошибка может совершиться. А с другой стороны, правильно, нужно же подумать о людях, которые будут приводить в исполнение это. Это ведь ломает психику. Совершенно ломает человека изнутри, когда ты видишь, как ты убиваешь живое существо. Поэтому здесь нужно, конечно, ему пойти в храм, покаяться у священника, наладить свою духовную жизнь, может у Бога просить всю свою жизнь прощения за то, что было когда-то сделано. Ну, как бы так. Ну и следующий вопрос тоже о справедливости. Его нам прислал Александр из Волхова. Давайте послушаем. Здравствуйте, батюшка. Вот у меня такая ситуация. Я недавно попал в беду. Я самооборонялся, защищал свою девушку, когда она была еще в положении. Сейчас уголовное дело завели на меня, и мне грозит тюрьма. Можно спросить вашего совета, что делать в данной ситуации? В драке в самой никто не пострадал, никто не умер, а я оказался обвиняемым. Да, вопрос очень непростой, потому что зачастую законы, не знаю, насколько справедливо такое рассуждение, пишутся не для людей. Есть определенная норма, когда нельзя
превышать, да, вот эту вот допустимость, когда ты должен защитить свою жизнь, защитить жизнь своих близких. И доказывая эти моменты, зачастую мы можем попадать вот в такие случаи. Ну, допустим, человек жил на даче, дедушка, и к нему полезли воры ночью ограбить его. Вот. Он защищал свою жизнь, он достал там какое-то оружие у него было, да, и застрелил человека, этого дедушку посадили. То есть, понимаете, вот еще почему так происходит? Несовершенствование нашего закона. Это первое. Человеческого закона. А законы часто пишут люди совершенно далекие, может быть, от тех ситуаций, которые мы часто переживаем. Одно могу сказать. Защитить близкого даже ценой своей жизни – это уже подвиг. Поэтому то, что произошло, это ваш подвиг. Вы не переживайте. Даже если вам придется незаслуженно пострадать, Господь это не забудет. И это отразится на ваших детях, на ваших близких. Все равно все это пройдет время, забудется и все прочее. Поэтому, конечно, то, что сделал он, это подвиг. А то, что попадает под такую вот статью, это несовершенство нашей жизни, к сожалению. Переживает, что останется жена с маленьким ребенком. Будем надеяться, что как-то все-таки, говорят, у нас суд гуманный, что все-таки суд все поставит на свои места. Спасибо. Следующий вопрос. Я человек другой веры, мусульманин. Скажите, можно ли мне посещать храм? И как Русская Православная Церковь относится к другим религиям? Как мы относимся к другим верам, к другим религиям? Скажу одним словом, с уважением. Потому что это выбор человека. Но ведь и религии бывают совершенно различные. Есть религии, которые проповедуют насилие над другими людьми по религиозному признаку. Допустим, вы же знаете, что в исламе есть... Официальный ислам не признает эти движения, эти направления, течения. Тоже, как и все нормальные люди, осуждают. Да, особенно вот то, что подверглась наша страна в свое время. Взрыв в метро, пожалуйста, вспомните, да, кто это делает? Это делают люди, которые имеют в себе вот этот фанатизм, убить другого. Это религиозный признак. Это религия, которая заставляет их уничтожать себе подобных. К таким религиям мы относимся с осуждением. А все остальные традиционные наши веры, они имеют место быть, они существуют. Поэтому заходить, конечно, в храм можно, посмотреть, как на предмет, допустим, как у нас культура или старины, не вопрос. В храм может зайти любой человек. У нас нет препятствий для того, чтобы посетить храм, обязательно нужно быть крещенным или иметь крестик. Конечно же, нет. А что касается вот религиозного фактора, конечно, религии розни. В разных религиях разные боги. Вот это надо понимать. И если Бог в этой религии учит уничтожать себе подобных, издеваться над другими, такая религия не имеет права вообще существовать. Поэтому нужно поддерживать традиционные наши религии, традиционные ценности. Так бы ответил. А может ли, наоборот, вот христианин пойти в мечеть или в синагогу? Как вот к этому относится церковь? Конечно, можно зайти, но самое главное, понимая, что мы заходим в культовое сооружение другой религии. Поэтому я всегда говорю, когда вы едете в Таиланд или отдыхаете в каких-то азиатских странах, и вам предлагают воскурить, палочкой перед статуей Будды, вы понимаете, что вы совершаете религиозный обряд. Здесь уже ваша вера подвергается, не унижению, а дискредитации. Потому что вы христианин, вы не имеете права это делать. Любой буддист или мусульманин, который зайдет в храм, он никогда не будет совершать наши традиции в ущерб своей религии. Поэтому вот если есть такое, зажгли палочку, кинули еще что-то, покрутили барабаны, вы понимаете, что вы совершаете религиозные действия не вашей веры. И в этом надо будет каяться. Посмотреть не вопрос, пожалуйста, посмотрите. Но что-то совершать, вот здесь надо всегда подумать. Следующий вопрос. Валентина из Москвы спрашивает. Отец Филарет, скажите, а верите ли вы в существование дьявола? Такой интересный. Это же персонаж, существо, о них написано еще в Библии, еще в Ветхом Завете.
давайте вспомним с вами историю Иова Многострадального, когда дьявол пытался праведнику нанести ущерб. Как он говорил, искушал Господа Бога, да, если можно сказать. Вот этому Иову хорошо, а ты забери у него детей. Посмотришь, как он тебя будет благодарить. Ну, да, и прочее, прочее. Поэтому здесь нужно понимать, что существует, оно есть. И самое главное – понимать, что эти существа нас не любят, людей не любят. Почему? Потому что мы образ и подобие Божие. А дьявол есть противник. Противник Бога, противник добра и прочее, прочее. И идет вечная борьба. Да, даже не вечная борьба, потому что все равно действия падших духов, они ограничены. Бог их ограничил. Без Бога они ничего не могут сделать. И никакого вреда нам причинить, если не будет это позволено. Вот так. Спасибо. К сожалению, время нашей программы подошло к концу. И я вас попрошу обратиться уже по традиции к нашим телезрителям, к вашим прихожанам с пожеланиями, с напутственными словами. Да, дорогие братья и сестры, конечно же, читая Священное Писание, получаясь основам нашей веры, давайте будем стараться быть похожими на тех, о которых мы читаем. Давайте будем исполнять заповеди Божии, потому что это является смыслом и основой нашей жизни. Я желаю вам Божьего благословения и, конечно же, берегите себя, здоровье свое и своих близких. Да хранит всех нас Господь. Отец Филарет, огромное вам спасибо за интересную беседу. Всего доброго. Напомню, вы смотрели передачу «Беседы у камина». Дорогие друзья, если у вас есть вопросы, вы можете задать их игумену через сайт Староладожского Никольского мужского монастыря или страничку Волхов ТВ. На сегодня это все. Всего доброго и до встречи.